Привет, с вами снова Соколов Григорий. На этом видеоролике я хочу вам рассказать о надье. Надье из 3 бревен. Oh, yes. Многие скажут, что надья бывает только из 2 бревен. Я с вами не соглашусь, радикально не соглашусь. Спросите любого туриста, который где-то 70-х годов рождения или раньше, они вам скажут, что по ихнему детству всегда надья значилась как таежный костер из 2 или из 3 бревен, сложенных определенным порядком. То, что сейчас начинают эту такую тенденцию как бы западную гнать, там насчет индейской скрипки, это разведение при помощи трения лучка, будто у нас не раньше так не разводили, то, что надья, там это обязательно из 2 бревен вверх и низ, то есть это все, по-моему, там влияние какое-то извне, чтобы у нас что-то все разрушить, всю нашу историю. Как бы, не знаю, можете ругать меня, можете не ругать, мне абсолютно параллельно, у меня есть свое мнение, и я его придерживаюсь. Надья из 3 бревен. Это очень надежный костер. Он не боится ни снежных обвалов, снега, светок, он выживет. Он дает обширное, хорошее тепло, он дает хороший свет. И довольно просто изготавливаться, гораздо менее капризный, чем надья из 2 бревен. Нам нужна древесина. В принципе, пойдет любая древесина сухая. Вот сосна, таки сосна. То у сосны уголь горит практически не взрываясь. У ели очень много смолы внутри, и вот эта вскипающая смола, она разрывает древесину, и происходит выпрыскивание смолы наружу с резким хлопком, с разбрасыванием углей, подпаливание одежды. Нам это не нужно. То есть нам нужна сухая сосна. Но у сосны есть одно маленькое но. Вот смотрите. Вот вроде хорошая сосна. Сухая. Практически отсутствует. Вроде идеальная древесина для запаливания. На самом деле есть маленькое но. Вот поглядите внимательно. Сейчас я вам покажу наверх. Так, сейчас я вот наверху ветки. И увеличить, если сейчас увеличим. Вы обнаружите, что там, видите, живые иголки. Вроде сосна сухая, а в то же время там живые иголки. Естественно, чтобы этим живым иголкам жить, нужно чем-то им питаться. То есть сразу, когда смотрите по деревьям, не смотрите чисто на кору. Кора хороший признак, да, что дерево может быть сухим. Смотрите больше наверх. Ищите сухие деревья по макушкам. Если там нет листочков или там хвоинок живых, значит дерево пригодно для нашего использования. Значит, второй критерий, который нас интересует. Средства пиления или рубки, которые у вас есть при себе. И, в конце концов, сколько у вас сил есть при себе. Можно простейшие костры сделать, таежные, просто сделать навалку бревен между собой, то есть навалили небольших деревцев. Их очень легко заготавливать. Я уже показывал это на других видео, как это все делается. Но если уж, как сказать, работаем с надьей, то нам нужно, как сказать, аккуратные несколько бревен, так, чтобы их хватило хотя бы на время сна. 8 часов хотя бы горения. Для горения 8 часов вам достаточно, вот, например, для надьи двойки, вам достаточно бревна приблизительно, сантиметров 25 сантиметров где-то приблизительно. Они прогорят, и вам еще с лихвой еще останется еще их жертву приготовить. Надья из 3 бревен, она сгорает немножко побыстрее. Почему? Потому что у нее есть приток воздуха мощный между 2 нижних бревен. Процесс окисления происходит гораздо быстрее, гораздо больше площадь сгорания, поэтому как бы и сгорает где-то на треть больше. То есть нам бревнышко нужно еще покрупнее немножко. Вот приблизительно сантиметров около 30-40. Вот это бревнышко может подойти, но, конечно, немножко великовато, чуть-чуть. Так что давайте поищем немножко другое, какой-нибудь стволик. Вот я нашел сосенку без коры и без иголочек. Это очень хорошо. Хороший стволик. Что ж, осталось его разделать на 3 части. Длина каждой части должна быть приблизительно ваш рост. Ваш рост очень легко измерить размахом рук. То есть руки размахнули, примерили. Это ваш, как сказать, размер. Значит, мне вот удобнее елочку завалить в том направлении. Поэтому сделаю вот здесь зарубку, туда все улетит. Прикоснувшись губами к древесине, вы понимаете сразу, сырая она или сухая. По запаху уже определить, насколько она просмолена. Древесина хорошая. Ну вот пошла, видите, трещина пошла вниз, как по оси идет. Теперь задача разделать на 3 бревна. Размах рук вот здесь.
и так далее. Ну вот уже заготовлены 3 бревна. Теперь задача приготовить сам костер и запалить его. Значит, первое, что нужно сделать. Вы должны расчистить место для будущего костра. Если у вас снег очень глубокий, то должны сделать все возможное, чтобы этот костер не провалился у вас. А вообще этот костер хорош, когда снега не очень много. Если, например, взять надью из 2 бревен, она вниз жар не дает. Она горит в 2 стороны и все. У надьи из 3 бревен часть языка пламени идет вниз под себя. Кстати, это опасно насчет того, что если этот костер разводить на торфяниках. Ну, просто торфяник может загореться даже зимой без проблем. Ночью только посидишь, уйдешь, а с весны тут все выгорит. Ну, здесь у нас как бы не торфяник, здесь у нас под низом там песок, поэтому мне этого бояться не стоит. Хотя часть, конечно, брусничника точно я попорчу, некоторую. Нужно, чтобы костер не провалился, мне нужно сделать подложку. Подложку я сделаю из старой елки, которая повалилась от ветра. От нее возьму 2 жардины. Чем рыхлее снег, тем длиннее будут жардины. Они должны упираться и всем весом держать этот самый наш костер. Ну, опять же говорю, это только при тех случаях, если снег очень глубокий. Но при очень глубоком снеге я этот костер разводить все-таки не рекомендую. То есть это хорошо, когда вот, в демисезонное состояние, когда снега не очень много. Или когда возможно до земли все-таки докопаться. Так, ну что, ладно. Значит, вот у вас подложки, вот у вас 3 бревна. Значит, как нужно выкладывать бревна? Значит, бревна выкладываются в зависимости от того, сколько лежек будет. Если будут 2 лёжки, то есть с правой и с левой стороны у людей, или с 2 сторон будут греться, то лучше делать так, чтобы костер был симметричный. То есть верхнее бревно лежало приблизительно посередине. Ну, то есть получается, что это вообще 2 ложить самое маленькое бревно, то есть 2 пониже крупных, 1 маленькое поверху. Потом, в крайнем случае, можно докинуть еще 1 бревнышко, по крайней мере, ствол еще длинный. Если же вы лежите с одной стороны надьи, то вам лучше всего делать так. 2 нижних бревна укладываются таким способом, то есть ближе к макушке, то есть самое тонкое бревно лежит ближе к вам, вот ближе к макушке. Это у нас, то есть, допустим, вот во фронтальную сторону к вам, если смотреть. То есть вот эта бревнышко у нас самая тонкая. Его кладем ближе к вам. Сучки у елки не дадут раскатиться. То есть, видите, вот бревно как бы упираться в сучки. Можно, конечно, делать всякие колышки, забивать, там, подпорки из поленьев делать. В принципе, можно без проблем. Вариантов очень много будет. Никакие варианты не возбраняются. Второе бревно должно быть немножко больше по диаметру. То есть, это уже среднее бревно идет. Не от макушки, это макушка, а потом идет среднее бревно. То есть, его ставим вторым. Ну, в принципе, даже сейчас видно, что это бревнышко немножко выше. Что это даст? Когда мы положим 3-е бревно, самое крупное, оно будет в навалку на этом бревне. Вот. Когда вот более сосенка более такая конусная, бревно чуть ли не вертикально стоит. Можно, в принципе, перехитрить весь этот костер, просто-напросто подложив под дальнее бревно чурбачки, тем самым как бы приподняв надью немножко. Можно, конечно, сейчас импровизировать все это, попробовать. Ну, давайте симпровизируем тогда уж что. То есть, вот если приподнять немножко, то бревно будет, бревно будет почти лежать на том. Вот так вот. Как видите, эти 2 бревна стали почти вертикальны. Я сейчас камеру еще поставлю сбоку, то будет видно. Так, давайте лучше сразу поставлю. То есть видно, да? Вот эти 2 бревна стали почти вертикально. Именно они будут давать тепло более горизонтально. То есть идущие во все стороны. Значит, для запала нам что нужно? Нам нужно обязательно насобирать какой-либо хворост. Это может быть нижние ветки елок, дальше береста. Ну, давайте покажу заодно уж, где и как чего их можно достать. Вот у нас елочка. Довольно-таки взрослая. У нее тут очень много веток сухих, которые не имеют иголок. У ствола их гораздо больше, конечно. То есть их там ломать вообще в одно удовольствие. Из-за того, что клапник очень хороший, густой, вот эти ветки, они остаются не намоченными, даже в сильные снегопады. Ну, в оттепели, конечно, бывает, что и подмачивают их, конечно, но они очень быстро все равно просыхают и загораются.
Ну вот, насобирали некоторое количество хвороста, этого нам вполне хватит для того, чтобы растопить. Хочу, кстати, еще показать эту вещицу маленькую, довольно интересно. Смотрите, видите, это бугорок. Угадайте, что это? Муравейник. Старый муравейник. Сейчас все муравьи залезли поглубже, сидят там в глубине, такие в полудреме. Ну да, кстати, в полудреме. Такие, в общем, спят они там сейчас практически. Снаружи, вот верхняя часть, она очень твердая, она промокла от влаги, вот то получается такая корочка. Если эту корочку разрушить немножко, то можно докопаться до... Ну, я не буду сейчас разрушать, если, вот если ногой пнуть аккуратненько, а скорлупка лопается, и там внутри великолепный труд. То есть, вот подгнившая, это все хвоя такая, в общем, для растопки самое то. Ну, мне, в принципе, она сейчас не нужна. Поэтому трогать ничего не буду. Ну, там, если немножко горсточку возьмете, так ничего страшного не будет от этого. Муравьи быстро все равно каждую весну все равно заново все перестраивают весь верх. Так, теперь осталось что с берестой разобраться. Вот у нас березка. Она может без проблем вам дать коры для растопки. Многие вандалы берут нож, вырезают куски, обдирают все это. То есть, не знаю, ну, натуральные варвары. Зачем это делать, когда каждая береза может, ну не каждая, конечно, они в основном, они отдают сами кору, какую нужно. Когда вот березка вот в таком возрасте, ну или помоложе немножко, очень старые, это они, конечно, так уже скромничают немножко с раздачей своей коры. Вот, у них кора, ведь она не тянется толком. То есть березка-то растет, а вот те кольца, которые нарастают, они начинают лопаться. Они же не могут растягиваться. Они же нарастают изнутри наружу. И верхние слои начинают отслаиваться вот такими вот слоями. В принципе, березе это не нужно. У нее снизу уже наросла новая хорошая кора. То есть не надо жадничать. Берите то, что дают. Эта кора замечательно горит. Она же просохшая. Не надо ничего резать ножом. Зачем? Вот видите, несколько минут насобирал кучу коры, березе ничего не навредил. Ну что ж, теперь осталось только растопить на дью. Ну вот у нас растопочка есть. Ее вполне хватит на растопку. Теперь нам нужно подготовить саму надью. То есть те места, которые будут гореть. Вот если запаливать целиком бревно, само бревно если запаливать, годовые кольца, вот те слои, которые на бревне замыкаются вокруг окружности, они запаливаются очень тяжело. Чтобы произошло воспламенение гораздо быстрее, чтобы быстрее надья занялась, нужно сделать чего? Нужно просто-напросто немножко эти слои разрушить. Ну, конечно, можно распалить и обычным способом, допустим, там самое просто развести костер, в конце концов там все разгорится. Ну, как бы, если есть время, то лучше все-таки попробовать немножко разрушить слои. По крайней мере, я стараюсь так делать. Так, вот. Тем более кора, сама кора, вот эта кора, она все равно будет затруднять горение. Она как термос. И надо ее все равно как-то убирать. То есть убираем только что ту часть, которая находится посередине, между тремя бревнами. Значит, убирать можно разными способами. Можете сани. Можно убирать. Вот, если, например, у вас есть здесь союзный топор, у него, видите, вот этот
часть лезвия, она округлая немножко, чуть-чуть. Можно ударять им сверху вниз по движению немножко под углом. То есть видите, как бы топор находится под углом, а ударяйте сверху вниз. То есть не вот так вот, а вот так вот. Что получается? Топор как бы врезается в древесину, и комель, вот этот, в смысле обух топора, он как бы идет дальше, выламывая щепу. То есть происходит как бы следующее. Теперь достаточно того, что вот так легонько раз, и все ушло. Можно также делать это вдоль немножко. Ну тут немножко неудобно, но это ладно, ничего страшного. То есть вот. То есть видите, удар, как бы удар, и топор как бы выламывает. Теперь совмещаем два бревна между собой, так, чтобы вот эти обтесанные места совместились между собой. То есть рядышком встали. Вот так вот. Ой, переборщил. Вот. Аккуратненько. Опа. Так. У верхнего бревна мы это делать не будем. Почему? Дело в том, что вот в этом месте создается очень серьезная тяга между двумя бревнами. То есть здесь уголь, он горит, восходящий поток идет вверх, и происходит резкий подсос воздуха. И этот воздух с силой, разогретый воздух, ударяет в верхнее бревно. И если мы подтешим точно так же, как вот эти нижние, оно сгорит в несколько раз быстрее. Ну да, оно будет давать больше тепла. Больше тепла будет давать, но оно и сгорит быстрее. Но нам как бы это не нужно. Ну, как бы, если будет сильный мороз, то, конечно, это понадобится. Тогда придется еще одно бревно на всякий случай заготовить, чтобы было на замену верхнему. Так, ну что, распаливать будем 2-3 кучками. Лучше всего распаливать по краям. То есть с одного края и с другого края. Чтобы он как бы надежда начала расходиться по длине с двух сторон. Веточки начинаем сначала ломать самые тонкие, самые макушки. А потом... Ну вот пошла, видите, трещина пошла вниз, так по оси идет. Теперь задача разделать на 3 бревна. Размах рук. Вот раз, вот здесь. Ну и так далее. Ну вот уже заготовлено 3 бревна. Теперь задача приготовить сам костер и запалить его. Значит, первое, что нужно сделать, и после того, как у вас дрова заготовлены, вы должны расчистить место для будущего костра. Если у вас снег очень глубокий, то должны сделать все возможное, чтобы этот костер не провалился у вас. А вообще этот костер хорош, когда снега не очень много. Если, например, взять надью из 2 бревен,
она вниз жар не дает. Она горит в две стороны и все. У нади из 3 бревен часть языка пламени идет вниз, под себя. Кстати, это опасно насчет того, что если этот костер разводить на торфяниках. Ну, просто торфяник может загореться даже зимой, без проблем. Ночью только посидишь, уйдешь, а с весны тут все выгорит. Ну, здесь у нас как бы не торфяник, здесь у нас под низом там песок, поэтому мне этого бояться не стоит. Хотя часть, конечно, брусничника точно я попорчу. Некоторые. Нужно, чтобы костер не провалился, мне нужно сделать подложку. Подложку я сделаю из старой елки, которая повалилась от ветра. От нее возьму 2 жардины. Чем рыхлее снег, тем длиннее будут жардины. Они должны упираться и всем весом держать этот самый наш костер. Ну, опять же говорю, это только при тех случаях, если снег очень глубокий. Но при очень глубоком снеге я этот костер разводить все-таки не рекомендую. То есть это хорошо, когда вот в демисезонное состояние, когда снега не очень много. Или когда возможно до земли все-таки докопаться. Так, ну что, ладно. Значит, вот у вас подложки, вот у вас 3 бревна. Значит, как нужно выкладывать бревна? Значит, бревна выкладываются в зависимости от того, сколько лежек будет. Если будут 2 лежки, то есть с правой и с левой стороны у людей, или с 2 сторон будут греться, то лучше делать так, чтобы костер был симметричный. То есть верхнее бревно лежало приблизительно посередине. Ну, то есть получается, что это вообще 2 ложить самое маленькое бревно, то есть 2 пониже крупных, 1 маленькое поверху. Потом, в крайнем случае, можно докинуть еще одно бревнышко, по крайней мере, ствол еще длинный. Если же вы лежите с одной стороны на дье, то вам лучше всего делать так. 2 нижних бревна укладываются таким способом, то есть ближе к макушке, то есть самое тонкое бревно лежит ближе к вам. Вот ближе к макушке, это у нас вот это бревно. То есть, допустим, вот во фронтальную сторону к вам, если смотреть. То есть, вот это бревнышко у нас самое тонкое. Его кладем ближе к вам. Так. Вот так вот. Хорошо. Сучки у елки не дадут раскатиться. То есть, видите, бревно как бы упирается в сучки. Никуда. Можно, конечно, делать всякие колышки забивать, там подпорки из поленьев делать. В принципе, можно без проблем. Вариантов очень много будет. Никакие варианты не возбраняются. Второе бревно должно быть немножко больше по диаметру. То есть это уже среднее бревно идет. Не от макушки, это макушка, а потом идет среднее бревно. То есть его ставим вторым. Так, второе бревно у нас вот это. Ну, сосенка мне попалась больно ровненько, поэтому как бы этого эффекта уже не будет. К сожалению. Так, сейчас чуть-чуть подвину. Вот так вот. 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 Ну, в принципе, даже сейчас видно, что это бревнышко немножко выше. Что это даст? Когда мы положим третье бревно, самое крупное, оно будет в навалку на этом бревне. Сейчас покажу. Опа-на. Вот. Ну, сейчас оно почти посередине висит, конечно. Это не есть хорошо. Но все-таки, когда вот более сосенка более такая конусная, бревно чуть ли не так, чуть ли не вертикально стоит. Можно, в принципе, перехитрить весь этот костер, просто-напросто подложив под дальнее бревно чурбачки, тем самым как бы приподняв надью.
Немножко. Можно, конечно, сейчас импровизировать все это. Попробовать. Ну, давайте симпровизируем тогда уж что. То есть, вот если приподнять немножко, то бревно будет, вот это вот бревно будет почти лежать на том. Так. Сейчас. То есть берем и подставляем сначала с одной стороны. То с другой стороны. Вот так вот. Так видите, эти два бревна стали почти вертикальны. Я с камерой еще поставлю сбоку, то будет видно. Так, давайте лучше сразу поставлю. То есть видно, да? Вот эти два бревна стали почти вертикально. Именно они будут давать тепло более горизонтально, то есть идущее во все стороны. Значит, для запала нам что нужно? Нам нужно обязательно насобирать какой-либо хворост. Это может быть нижние ветки елок, дальше береста. Ну, давайте покажу заодно уж, где и как чего их можно достать. Ну, вот у нас елочка. Довольно-таки взрослая. У нее тут очень много веток сухих, которые не имеют иголок. У ствола их гораздо больше, конечно. То есть их там ломать вообще в одно удовольствие. Из-за того, что лапник очень хороший, густой, вот эти ветки, они остаются не намоченными, даже в сильные снегопады. Ну, вот теперь, конечно, бывает, что и подмачивают их, конечно, но они очень быстро все равно просыхают и загораются. Ну вот, насобирали некоторое количество хвороста, этого нам вполне хватит для того, чтобы растопить. Хочу, кстати, еще показать одну вещицу маленькую, довольно интересную. Смотрите, видите, это бугорок. Угадайте, что это? Муравейник. Старый муравейник. Сейчас все муравьи залезли поглубже, сидят там в глубине, такие в полудреме. Ну да, кстати, в полудреме. Такие, в общем, спят они там сейчас практически. Снаружи, вот верхняя часть, она очень твердая, она промокла от влаги. Вот то получается такая корочка. Если эту корочку разрушить немножко, то можно докопаться до... Ну, я не буду сейчас разрушать. Вот если ногой пнуть аккуратненько, а скорлупка лопается, и там внутри великолепный труд. То есть вот подгнившая, это все хвоя такая, в общем, для растопки самое то. Ну, мне, в принципе, она сейчас не нужна. Поэтому трогать ничего не буду. Ну, там, если немножко горсточку возьмете, так ничего страшного не будет от этого. Муравьи быстро все равно каждую весну все равно заново все перестраивают весь верх. Так, теперь осталось что с берестой разобраться. Вот у нас березка. Она может без проблем вам дать коры для растопки. Многие вандалы берут нож, вырезают куски, обдирают все это. То есть, не знаю, ну, натуральные варвары. Зачем это делать, когда каждая береза может, ну не каждая, конечно, они в основном, они отдают сами кору, какую нужно. Когда вот березка вот в таком возрасте, ну или помоложе немножко, очень старые, это они, конечно, так уже скромничают немножко с раздачей своей коры. Вот,
у них кора, ведь она не тянется толком. То есть березка когда растет, а вот те кольца, которые нарастают, они начинают лопаться. Они же не могут растягиваться. Они же нарастают изнутри наружу. И верхние слои начинают отслаиваться вот такими вот слоями. В принципе, березе это не нужно. У нее снизу уже наросла новая хорошая кора. То есть не надо жадничать. Берите то, что дают. Эта кора замечательно горит. Она же просохшая. Не надо ничего резать ножом. Зачем? Вот видите, несколько минут насобирал кучу коры, березе ничего не навредил. Ну что ж, теперь осталось только растопить на дью. Ну вот, у нас растопочка есть. Ее вполне хватит на растопку. Теперь нам нужно подготовить саму надью. То есть те места, которые будут гореть. Вот если запаливать целиком бревно, само бревно если запаливать, годовые кольца, вот те слои, которые на бревне замыкаются вокруг по окружности, они запаливаются очень тяжело. Чтобы произошло воспламенение гораздо быстрее, чтобы быстрее надья занялась, нужно сделать чего? Нужно просто-напросто немножко эти слои разрушить. Ну, конечно, можно распалить и обычным способом, допустим, там самое просто развести костер, в конце концов там все разгорится. Ну, как бы, если есть время, то лучше все-таки попробовать немножко разрушить слои. По крайней мере, я стараюсь так делать. Так, вот. Тем более кора, сама кора, вот эта кора, она все равно будет затруднять горение. Она как термос. И надо ее все равно как-то убирать. То есть убираем только что ту часть, которая находится посередине, между тремя бревнами. Значит, убирать можно разными способами. Можете сани. Можно убирать. Вот, если, например, у вас есть здесь таежный топор, у него, видите, вот эта часть лезвия, она округлая немножко, чуть-чуть. Можно ударять им сверху вниз по движению немножко под углом. То есть, видите, как бы топор находится под углом, а ударяйте сверху вниз. То есть, не вот так вот, а вот так вот. Что получается? Топор как бы врезается в древесину, и комель, вот этот, в смысле обух топора, он как бы идет дальше, выламывая щепу. То есть происходит как бы следующее. Теперь достаточно того, что вот так легонько раз, и все ушло. Можно также делать это вдоль немножко. Ну тут немножко неудобно, но это ладно, ничего страшного. То есть вот. То есть видите, удар, как бы удар, и топор как бы выламывает. Теперь совмещаем два бревна между собой так, чтобы вот эти обтесанные места совместились между собой. То есть рядышком встали. Вот так вот. Ой, переборщил. Вот. Аккуратненько. Опа. Так. У верхнего бревна мы это делать не будем. Почему? Дело в том, что вот в этом месте создается очень серьезная тяга между двумя бревнами. То есть здесь уголь, он горит, восходящий поток идет вверх, и происходит резкий подсос воздуха. И этот воздух с силой, разогретый воздух, ударяет в верхнее бревно.
Если мы подтешим точно так же, как вот эти нижние, оно сгорит в несколько раз быстрее. Ну да, оно будет давать больше тепла. Больше тепла будет давать, но оно и сгорит быстрее. Но нам как бы это не нужно. Ну, как бы, если будет сильный мороз, то, конечно, это понадобится. Тогда придется еще одно бревно на всякий случай заготовить, чтобы было на замену верхнему. Так, ну что, распаливать будем 2-3 кучками. Лучше всего распаливать по краям. То есть с одного края и с другого края. Чтобы он как бы надел начал расходиться по длине с двух сторон. Веточки начинаем сначала ломать самые тонкие, самые макушки.